Что происходит? Ты сам не знаешь, что происходит. Давай, комментируй. Сережа придумал, чтобы его снимали на видео, так как он любит это. Не Сережа придумал. Сережа придумала, а Влада хотела помогать. Помогать сниматься. Но, Нет, не сниматься, а отмечать, размечать. на самом-то деле мы решили привести в порядок пристройку, обить все вагонкой. Вот третий день уже ковыряемся. Что-то сделали. Включи свет и покажи, что сделали. Спасибо за ценное указание. А вот это сколько было порченной вагонки. Не порченые, они кондиционные. Это разные вещи. Ну вот так. Что вот так? Это что такое? Это здесь библиотека. Что это? Здесь пока не библиотека. А что? Любимая Владина комната. Нет, это Сережина Она проводит любимая. больше всего времени. Очень смешно. Да. И комната не выдержала такой нагрузки, приходится делать ремонт. Мы обиваем ее вагонкой. Причем, правда, мы. Влада очень хорошо помогает. Ассистент. Да, Влада? Да, вот такой вот брак. Во многих местах. Потому что вагонка дешевая. Хотя, что мне подсказывают, дорогой будет его намного меньше. Просто денег потратим больше. Ой. Оператор зевнул. Все, давай работать, Сережа. Сейчас будем пилить. Подожди, я думаю, что лучше. Нет, я все приготовила правильно. Я поставила, чтобы вот это было внизу. Да? Да, у пола, чтобы было не видно. Ладно. Все, включай видео. Сколько можно. Ты у меня молодец. Вот такой Сережа у меня. Талант. Никогда этого раньше не делала. Теперь вот так вот. Да, когда волей судьбы. То кафель положит, то вагонка приделает. Когда был холостой неженатый, мог просто там все Ничего не умел проводить делать. выходные. А теперь все умеешь делать. И вот это вот друзьями, обрезай с той в баре. стороны. Не-не-не, с той стороны Еще там обрезай. где-нибудь. А сейчас приходится вот такие развлечения. Очень интересные.